Свет скользит по стеклу купе, по казенным с печатями занавескам, и случайным отблеском ловится в нем нерезко мое сердце, что падает вниз с моста и ложится с далеким плеском на ладони Днепра. Так давно я учусь умирать легко, что совсем утрачивается навык жить помногу и с гордостью, как это водится у зазнаек, всякий поезд, в котором я ближе к ночи заваливается на бок, обращается в прах. Где тот голос, что вечно пел из тебя, паршивца? Лишь о том, что терять легко, если раз решиться, хороша лапшица, ткань бытия продолжает шиться, а потом запнулся и произнес: «Прости, я в тебя ошибся». И ты нем и не прав. Кто нас сделал такими тяжелыми, даже плачется чем-то твердым, словно длинные грифы замкнула одним аккордом, словно умер в пути, и все едешь и едешь мертвым, не смыкаешь очей. Отсоединили контакты огонь, что был зрим и вещен, и пронизывал кровь, пейзажи, детей и женщин, разложился на циклы пикселей, знаков, трещин, а совсем не лучей. Эта боль так стара, что определяет мимику, взгляд и почерк, ледяным металлическим наливается возле почек, и кто там вокруг не бегает, не хлопочет, ты повсюду ничей. Сегодня много читается такого, что читается в первый раз, поэтому простите меня за бумажки. Так я обычно успеваю выучить, но тут просто критическое количество текстов написано было за то время, что вы не выступали, и вот они все.